de l'humanité, Потому что если мы вспомним историю человечества, tout ce qui nous étonne aujourd'hui все, что нас удивляет сегодня, a déjà existé dans différentes sociétés. уже когда-то существовало в разных обществах. Du côté de l'acte sexuel lui-même, Касается ли это самого сексуального акта, où toutes les formes d'actes sexuels ont été pensées, потому что все формы сексуального полового акта уже были осмыслены et mises en acte d'ailleurs. и переведены в действие, приведены в действие. Depuis les actes sexuels entre un homme et une femme, Начиная с полового акта между мужчиной и женщиной, entre deux hommes, между двумя мужчинами, entre deux femmes, между двумя женщинами, avec les enfants, с детьми, entre frères et sœurs, между братом и сестрой, avec les parents, с родителями. pensez à la Bible, Вспомните Библию, mais aussi avec les animaux, но также и животных. pensez au Minotaure Вспомните Минотавра ou pensez à la chimère. или о Химере. Rien de nouveau. Ничего нет нового. Du côté de la procréation, rien de nouveau non plus. Что касается зачатия, также ничего нового не происходит. Du côté des... Par exemple en Afrique, Например, в Африке il y a une tribu dont le nom m'échappe, есть одно племя, я не помню, сейчас не вспомню название этого племени, dans lequel les femmes stériles peuvent épouser des jeunes femmes pour avoir des enfants. Et elles sont considérées comme le père de ces enfants. Les femmes stériles épousent des jeunes femmes. в котором стерильные женщины женятся или женятся на молодых женщинах. Ces jeunes femmes font des enfants. Эти молодые женщины рождают ребенка. Et cette vieille femme stérile devient le père des enfants. И стерильная женщина становится отцом этого ребенка. Vous voyez, nos Представляете? grossesses par mère porteuse, Вот эти наши сейчас современная беременность с помощью матери, которая вынашивает ребенка, ça existe depuis longtemps. это уже существует долгое время существует. Du côté des lois de l'Alliance, Что касается закона вступления в брак, tout a été aussi essayé. также все было испробовано. Les mariages entre cousins, Браки между двоюродными братьями и сестрами, entre femmes, между женщинами, les mariages comme chez les Hua de Chine, où tous les frères d'une famille épousent la même femme. Hua, Hua, de Chine. Браки в Китае, как УА, я не знаю, что это УА. En Chine, Hua, en Chine, В Китае, où tous les frères de la même famille sont les époux de la même femme. в которых все братья в одной семье женятся на одной женщине. Là encore, pas beaucoup de nouveautés. Тут же также ничего нового. On peut penser à ce peuple africain dans les tribus Bambara, Можно вспомнить об африканской народности племени Барбара, dans lequel une jeune femme qui se marie в котором молодая женщина выходит замуж, se fait faire un enfant par son amant officiel, у нее от связи с ее официальным любовником рождается ребенок, et le donne au père qui devient le père de cet enfant. и этот ребенок дается мужу, отцу, который становится отцом этого ребенка. Le père, c'est le mari, c'est pas l'amant. То есть отцом становится муж, а не любовник. Vous voyez, dans la sexualité, tout a été déjà inventé.
Видите, в сфере сексуальности все уже было изобретено, все уже было испробовано. Alors, les aventures de Dominique Strauss-Kahn, И приключения Доминика Строскана ça n'est jamais qu'une aventure déjà connue. это уже известные приключения, которые нам известны, ничего нового. Donc, qu'est-ce que je vais pouvoir vous dire de nouveau? Что я смогу, так сказать, вам нового? Est-ce que quelque chose a changé? Что изменилось? Je cherche. Я думаю, размышляю. Je cherche ce qui aurait pu changer. Размышляю над тем, что такого вспомнить, что изменилось. Depuis que Freud a découvert la sexualité infantile, ou plutôt l'a reconnue, С того момента, когда Фрейдом была признана детская инфантильная сексуальность, parce qu'en France, on a un écrit qui est l'enfance de Louis XIII, потому что во Франции у нас есть работа о детстве Людовика XIII, qui s'appelle le livre d'Héroard. D'Héroard, c'est le médecin du jeune Louis XIII, Héroard. которая называется книга Эруара, это врач Людовика XIII, qui raconte tous les exploits du jeune roi Louis XIII avec ses maîtresses, sa guillerie, c'est-à-dire son sexe. И врач этот рассказывает в этой книге о всех приключениях Людовика XIII со своими любовницами, об его играх со своим половым органом. Donc vous voyez que Freud n'a fait que retrouver quelque chose qui était déjà connu. То есть Фрейд просто обнаружил то, что было, и открыл то, что было уже известно, уже существовало. S'il y a une nouveauté, c'est bien pourtant la nouveauté freudienne. И если мы можем говорить о каком-то новшестве, мы можем говорить о новшестве, которое привнес Фрейд, Qui a montré que la sexualité, который показал, что сексуальность c'est finalement la force qui meut l'homme, qui le fait vivre. Сексуальность является, по сути, той силой, которая заставляет человека жить. C'est ce qu'il a nommé la libido. То, что он назвал либидо. La libido comme unique force qui permet à l'homme de se réunir avec un autre homme. То есть либидо – это та сила, единственная сила, которая объединяет людей. Et là, je prends Одного l'homme человека с другим. au terme général du terme. И я говорю о человеке в общем смысле этого слова. Je ne dis pas un monsieur avec un monsieur. Я не говорю о мужчине с мужчиной, я говорю о человеке. Je parle d'un individu avec un autre individu, quel que soit son sexe. Независимо от пола. Et ce que Freud nous a montré, И то, что Фрейд нам показал, c'est donc que la sexualité, pour l'être humain, это что сексуальность для человеческого существа c'est d'abord infantile. прежде всего является инфантильной. Et ça se construit du pulsionnel infantile, И она строится, конструируется, исходя из инфантильных влечений. donc dans ce que Freud a appelé la perversion polymorphe de l'enfant. То, что Фрейд называл полиморфной перверсией ребенка. La sexualité, et Freud commence ses 3 essais sur la théorie sexuelle par ça, Сексуальность, и Фрейд начинает свои 3 очерка по теории сексуальности с этого. c'est d'abord et avant tout pour l'être humain les aberrations sexuelles. Aberration, c'est comme ça. C'est comment on traduit le premier chapitre des 3 essais. Oui, il intitule
s'intitule Aberration sexuelle, c'est-à-dire, c'est pas dysfonctionnement, c'est ce qui est anormal. Le premier chapitre des 3 Первая essais. глава 3 очерков по теории сексуальности называется «Отклонение сексуальной, да? Отклонение сексуальной жизни». И Фрейд начинает говорить о сексуальности именно с отклонением. Ce que Freud nous dit, То, что говорит, о чем нам говорит Фрейд, et ce que nous dit les cultures que nous avons vues au début, и что нам говорят, о чем нам говорят культуры, общества, о которых мы говорили в начале, c'est que la sexualité, что сексуальность, la sexualité humaine, человеческая сексуальность, est toujours soutenue par un fantasme, всегда поддерживается фантазмом. et que ce fantasme est toujours de nature perverse. И этот фантазм всегда имеет перверсную природу. Je pense que je ne vous apprends rien de nouveau. Я думаю, что я не говорю сейчас ничего нового для вас. Vous voyez, rien de nouveau sous le soleil. Видите, ничего нового под солнцем.